Армейский атташе посольства США в Польше обвинил Россию в моральном лицемерии. Суть его претензий вкратце такова. Россия не имеет права считать себя равнозначной Америке. Между нами нет морального равенства. Поэтому США не принимают от России никаких претензий относительно незаконных войн, мешать свои дела других государств и поведение в стиле буйного полицейского. Америка – вселенское добро, и это уже не просто пропаганда, это... Целый манифест. У нас действительно не может быть вообще никакого морального равенства с американцами. Только я соглашусь по-другому. Мы настолько морально выше американцев, что даже рядом не стояли. Я вот сейчас сидел, примеров о моральной американской политике столько, что я даже теряюсь, откуда начать. Ну, не знаю, давайте начнем с 19 века. Взяли у Мексики, отжали примерно одну треть территории, Техас отделили, потом присоединили его к себе, и это только с Мексикой, взорвали свой собственный корабль в Гаване, чтобы объявить войну Испании забрать Кову, Потом я уж, так сказать, первую мировую, вторую мировую, привод власти Гитлера, план Даоса Юнга просто пропущу, потому что это отдельная тематика. Дальше, танкинский инцидент, когда они на Вьетнам напали, создав создав чушь какую-то, создав повод для войны. Вспомним Панама, когда они устроили государственный переворот в государстве Боливия, чтобы зону Панамского канала, который был готов э, объявить независимым государством, тут же его признать и тут же по сути оккупировать. Все это было. Афганистан. Вот сейчас мы коснулись Советского Союза. Советского Союза были какие-то ошибки внешнеполитические. Но смотрите, как аморально это выглядит со стороны политики Соединенных Штатов Америки. Они осуждают Советский Союз, завод войск в Афганистан объявляют нам бойкот нашей Олимпиаде, пытаются нас международно изолировать. И через несколько лет после нашего вывода войск они тоже входят в Афганистан и до сих пор там находятся. То есть, ребята, получается, либо всем нельзя входить в Афганистан, или только нам туда нельзя входить. То есть полная аморальность. Но уж сегодня это мы являемся залогом мира, порядка и стремления к уничтожению каких-то террористов. Куда приходят Соединенные Штаты Америки, там война, Хаос от ИГИЛ. Вот коллега говорит, и там появился ИГИЛ. Не-не, это не вши, которые заводятся от грязи. Их туда завезли, профинансировали, передали им вооружение. Но вам это признать, конечно, невозможно. А теперь чушь. боевиков и руководителей вывозят тайком вертолетами и дальше переправляют в Афганистан через Пакистан, чтобы в Средней Азии создать новый очаг терроризма. Моя родина, границы моей родины нарисованы Иосифом Виссарионовичем. Границы моей родины не совпадают с амбициями моей Родины. Понимаете? А, есть, хотят на Но границы на восток, есть, да? такими, на такие, тоже. как они есть. У вас Родина где? В Польше, Ну, больше. Где именно вы родились? Я считаю себя патриотом родились многонациональной Речи Посполитой. В русской части Польши. Но есть город, есть название. Да, есть город, Кельце называется. В русской части Польши. Небольшой город между Варшавой и Краковым. Такой областной центр очень приятный. Там, где погром был. Ну. Так что вы мне про евреев из города Кампронского. Так что вы мне. Так что вы Я про них знаю больше, чем вы. Да? Каким образом? А знаете? Вы только не можете сказать, что в этом виноваты поляки, потому что вас по вашему закону тогда городе В городе Кельце до войны было 50% евреев. Куда делись? Мой прадед был директором банка. Как вы думаете, сколько там было поляков директоров банка? Так он был поляк или еврей? Он был... Он, он был, был поляк. Он был поляк. Случайно, совершенно он был случайно, польский гражданин. Же, Это не одно и то же. Он был поляк же. или еврей? Знаете, одно другого не исключает. Вот Польша замечательная страна, в которой можно быть и полякам, и евреям. Я понял. До этого, Простите, несколько японский. дней назад вы были поляком. Потом вы стали литовцем. И Теперь стало ясно, что вы евреи. Вот в том-то и, то, и дело, Я я против... Я ничего я против не имею. Я в себе, вы только с собой разберитесь. Я в, в себе эти вещи, я в себе эти скрываю. вещи, понимаете, как бы не раскладываю по, по, так, по Не полочкам. прекращайтесь... В... Все эти вещи во Яков. мне Яков, могут существовать Не превращайтесь в Борис Борисовича Надежды. Но Он обычно начинает рассказывать всю свою жизнь с момента зачатия. То есть дайте возможность сказать кому-то еще. Вот этот американский полковник, дипломат не дипломат, он военный, он в армии. И в армии на офицеров накладываются свои ограничения. Вот то, что он сказал о высокой морали американской армии. Я хочу напомнить, 1968 год, март месяц, вьетнамская война деревня Мейнлайн. Заходит рот американских солдат. Там нет ни одного вид Начинается резня. Американский солдат берет маленького ребенка годовалого, представляет ему пистолет к голове и говорит матери его, чтобы она ему исполнила оральный секс. То стреляет в ребенка и в мать. 500 человек убили. Это даже нацисты не делали. Саймон Райш, еврейский журналист, случайно был там. И так это попало в прессу. за малость, не удалось. Был тогда подполковник один американской армии, э, который сказал, ну да, это да, но не надо поднимать шум. Это подполковника звали Колин Пауэлл. Он был в соседнем батальоне. Поднялся шум командира роты судили. Через три дня Никсон его помиловал. За все преступления, которые 500 человек, женщины, дети, старики, ни одного солдата, были убиты зверски, изнасилованы, изуродованы. Стреляли в голову годовалых детей. Это американская армия. 68 год! Не 44-й, не нацисты. Это американская армия. И президент помиловал. Почему? Он говорит, а я получал 25 тысяч писем в день с требованием его помиловать от американского народа. Высокоморальная армия, да? Которой прилежит этот полковник. Колин Паул потом был. Мы знаем, где. Там было несколько десятков американских солдат, которые отказались выполнять эти приказы. Примерно половина этой роты отказалась выполнять эти приказы и сложила оружие. От того, что... И не сложили, келли ору... пошел не в суд сложили оружие. Примером, он хуже Гитлера. В Америке, не сложили... примером. сложили оружие. Но он процессе. был помилован через три дня. Он... Нет, не через он, был он был помилован. Он был помилован через три дня после а. суда. После Во-первых, во-вторых... Келли через два года помилован. А? а? Келли через два года помилован. Келли, это, келли, другой келли. Случай. Это... Келли. это Сангми. Он... Нет, это другая. А Это Санг... Сангми это другой. Я про другое. Один такой случай не свидетельствует. Это не один такой случай. Это не, этот случай про тюрьму, совершенно обугрей. случайно это там был рядом, и... рядом. Был корреспондент американский. А в сотнях деревнях не было. Простите вьетнамцев, что там сделали. Это 68-й год. 30 лет с лишним. 20 с лишним лет после Второй мировой войны. Обуглеет в Ираке. Все видели эти фотографии? Как издевались над пленными иракцами в тюрьме? Мужчины, женщины, что с ними делали? Это сейчас, это американская армия. Несколько, пару месяцев назад назначили нового директора ЦРУ. Международный преступник. Она питала людей. Вопреки всем международным законам. Ее назначают директором Центрального разведного управления высокоморальный у нее облик, чтобы быть во главе главной разведывательной службы Соединенных Штатов. Она сказала, больше я пытать не буду. А ей не надо. Тюрьмы-то ЦРУ везде есть, Гуантанамо еще работают. То есть, если полковник такой армии гордится своей армией, тогда, извините меня, мне немножко жалко ту страну, в которой есть офицеры, которые говорят, что наша армия самая моральная, самая лучшая. То есть, мы он вообще по он говорил о стране. А? Он говорил о стране, а не об армии. Представляет он армию. Армия это отдельно, а страна отдельно, да? То есть американская армия не, не имеет никакого отношения. К стране, Статья, да? Мы обсуждаем статью. В стране, статью. стране Статья страна, написана страна, в об которой, Америке. Страна, в которой солдаты допускают такую вещь, она не может называть себя самой моральной. Да, вот эти солдаты, которые не выполнили, да, они не остановили это убийство. Они просто отошли в сторону. И видели, как другой солдат, его товарищ убивает годовалого ребенка. А он сказал, нет, я... Руки пачкать не буду, я отойду в сторону. Я в старика стрелю. А вот ребенка я не буду стрелять. Хорошо. Большое ему спасибо. Спас честь американского солдата. Американский народ, он вообще простой народ. Он такой тихий. Я вам дам один пример, который мало кто знает. Недавно один писатель написал. 44 год. Идет Вторая мировая война. Чтобы понять, что такое Соединенные Штаты откуда корни идут. Провели опрос общественного мнения. Скажите, какой народ является самым большим врагом Соединенных Штатов? Результаты. 6% немцы, 9% японцы, 25% евреи. Соединенные Штаты, 44 год, Вторая мировая война. Вот оттуда идут эти корни. Оттуда это идет. Так что нечем американцам гордиться своей высокой моралью, которая выше всех. Им есть за что стыдиться. Вот если бы они убрали, сделали бы правильные выводы из того, что было, и осудили бы это, и сказали, чтобы этого никогда не было, тогда у нас была высокая мораль. Наш суд признал. Израиль. После одного преступления, которое сделали солдаты в 1956 году. Кваркаса. Он сказал, солдат, который выполняет преступный приказ, является преступником и будет осужден за это. И каждый солдат, офицер в израильской армии это знает. А вот в американской армии женщина, которая была заместителем директора ЦРУ и начальником тюрьмы. Тюрьмы ЦРУ и нарушала все законы, ее повышают должности. Вот такая мораль. Я понимаю, что у Польши проблема. Ее желания намного больше, ее амбиции намного больше, ее возможности. Другой. Но это вечная проблема. Она может плохо кончиться. Очень плохо. Может, кончится. хорошо. Не, хорошо это не кончается. Хорошо, если бы было наоборот. А вот если так, это уравнение, это уравнение, оно катастрофическое. И если поляки будут э, к этому стремиться, будут, будут. если они будут к этому стремиться практически, тогда э, с Польшей очень тяжело. Но вообще принцип морального превосходства, это принцип или э, фашистских, или нацистских режимов моральное превосходство. То есть никто не имеет права поставить свой народ или свою страну с моральной точки зрения выше другого народа. Можно констатировать те или другие факты, но не меряют ни народы, ни религии, ни культуры, какая одна лучше, а другая хуже. За то, что наша религия самая справедливая, так почти всех индейцев уничтожили. Привели им правильную религию в Латинскую Америку. А сколько религиозных войн было за, именно за правильную религию. Так теперь сказали, да, религия – это нехорошо. Называть идеологией – это уже нехорошо. Мы назовем это моралью. Но во имя нашей морали мы готовы стереть с лица земли Государства, культуры, что угодно. На что погибли 5 миллионов вьетнамцев? Чего? Кто? Просил у американцев определять им, как им жить. Они жили там Я помню, когда я первый раз был на золотом треугольнике. ЛАОС, э, Бирма и Таиланд. Я посмотрел на ЛАОС. У меня две мысли прошло. Они живут в каменном веке. В том месте они живут в каменном веке. Ни электричества, ничего нет. И две мысли было: первая мысль, а чего американцы от них хотели? Чего самая богатая страна в мире полезла в Лаос? За что они их бомбили? Вот эти, а, они, они вообще как полудики там, кто, кто будет? Посмотрите, как они там живут. А вторая мысль была еще хуже. И вот эти победили самую сильную страну в мире. То есть мораль, когда кто-то начинает говорить, моя мораль или моя религия, и мой ли мой народ обладает высшими, большими качествами, это дорога к фашизму.